Ваше видение сегодняшнего матча. Давайте я начну с того вопроса, который вы Саша Рыбалка задавали. Тут я бы немножко по-другому ответил, как видится серия и так далее. Вот когда идет игра, в игре, скажем, 4 четверти, да? Но у кого после игры интересует, кто выиграл первую четверть, кто выиграл вторую, кто выиграл третью, когда есть итоговый результат игры. То есть вся серия это единый итог. Поэтому, сколько бы игр ты не выиграл, пока серия не закончилась, она продолжается и обе команды имеют шанс. Вот, поэтому игра, серия в самом разгаре, и нужно приложить максимум усилий для того, чтобы одержать победу по итогу серии. Как видится сегодняшняя игра, сегодня мне видится так, что ребята за счет борьбы борьбы в защите, борьбы в нападении не дали сыграть черкасским мавпам в ту игру, которую они любят и умеют играть. И за счет этого, в общем-то, навязали такую вот свою игру по ходу игры. Все время были впереди, были, было подавление. Да, были моменты, когда черкасы где-то ну, вспыхивали да, на какое-то время, но нам удавалось быстро это остановить. Спасибо ребятам, они сегодня сыграли хорошо то, что вчастую выиграли подбор для вас это большая новость. Там были моменты, когда в два раза больше команда ваша выиграла, отскоком нежели соперник? Подбор выигрывает не тот, кто выше, и не тот, кто что-то там еще, а тот, кто больше хочет, тот, кто больше на это нацелен. За это я уже, ребят, в общем-то поблагодарил и вижу, что такой настрой нужно сохранить или даже приумножить в дальнейших играх помню о том, как черкасские мапы мощно играют дома, была ли задача э, минимум, скажем так, взять одну победу или же настраивались на максимальный результат и настраивайтесь до сих пор? Да нет, ну тут таких раскладов быть не может. Есть игра, и она важна, ее нужно играть. Следующая игра ее нужно играть. Поэтому, ну какие могут быть расклады? Вот сегодня проиграем, завтра выиграем. Так, сегодня проиграли, завтра проиграли и понятно. Только играть в полную силу в каждой игре. Вот и весь ответ тут на этот вопрос. Спасибо.